Батер, здравствуйте. Здравствуйте, Анжела. Ну, сегодня ваш второй день. Вы 1 марта прилетели в Нью-Йорк, вы в Америке Мгм. сейчас. Сегодня 3 марта, мы с вами записываем это интервью, так что вы только-только начинаете свою американскую жизнь после небольшого приключения в Казахстане и в Монголии. Да. Давайте об этом. Естественно, мы все видели ваши фотографии в аэропорту, мы видели, что вы там пребывали какое-то время в аэропорту в Монголии. Расскажите, как так получилось, что случилось? В начале марта Конгресс Айрат-Калмыцкого народа выпустил два документа: заявление и обращение по поводу войны, по поводу начавшейся агрессии со стороны России в отношении Украины, в которых мы осудили эту войну, призвали к ее окончанию, и наш Айрат-Калмыцкий народ мы призвали к неучастию. После этого власти развязали преследование, поэтому я был вынужден в очень срочном порядке собраться и уехать в Казахстан. Вы уехали в Казахстан еще в марте, правильно? Да, я Мгм. 10 В марте марта прошлого года. уехал. Мы говорим про март прошлого года. Мгм. Да. У меня к этому моменту было 3 непогашенных административных дела, поэтому была вероятность, что возбудят еще 2 административных дела и переквалифицируют в уголовное, или просто уголовное дело заведут. Вот, поэтому я уехал в Казахстан. Так получилось, что у меня особых денег не было на свободное передвижение. Долгое время не мог выехать из Казахстана дальше. Совсем там прижился. Очень комфортный, дружелюбный человек. Я была в Казахстане, я вас Да, понимаю. Итак, в условия. марте прошлого года вы переезжаете в Казахстан. Да, Вы пребываете там до февраля 2023 года, и у вас истекает паспорт, правильно, да, заграничной да. России. Мгм. Я должен был вылететь 20 числа, то есть до срока истечения паспорта, но казахстанские власти меня на 3 дня, на 2 дня задержали. Я быстро выполнил их требования и купил билет, к сожалению, только на 23, а 22 у меня паспорт истекал. Поэтому я прилетел 23 числа в Монголию уже с истекшим сроком действия паспорта. К сожалению, так получилось. Естественно, пограничные власти Монголии меня задержали в аэропорту, не пустили дальше вот этой пограничной зоны. В принципе, я считаю, что они сделали правильно в соответствии с монгольским законодательством, но, конечно, в Монголии должен быть какой-то особый порядок в отношении своих соплеменников и соотечественников. Вот этого нет. Это очень большой недостаток современного монгольского государства. Вот В отличие... позже мы к моральным вопросам Да. вернемся, сейчас к вопросам юридическим. То есть вас, по идее, задержали в транзитной зоне и должны были куда? Депортировать в страну пребывания, да, то есть в Да, Казахстан. в Казахстан. Мгм. Но проблема в том, что когда меня пытались затащить в самолет, я, конечно, сопротивлялся. Один из работников то ли службы безопасности, то ли пограничной службы мне заявил, что если я буду так сопротивляться, то меня просто отправят в Россию. Мгм. Ну, в Ну, России, естественно, согласно вашему паспорту, да, и гражданству. да. Мгм. Я сразу, естественно, обратился к своим друзьям. Вот здесь Э, лично для меня начинается самая интересная часть истории, потому что, пока там вы просто в какой-то там неудачной ситуации оказываетесь с истекшим паспортом в Монголии, да. в аэропорту. С этого момента начинается для меня самая интересная часть истории, потому что подключилось огромное количество людей, прошли какие-то невероятное количество процессов, и вы очень быстро, через несколько дней, оказываетесь в Америке с политическим убежищем. Давайте вот эту часть пройдемся немножко поподробнее. Мгм. Вот вас пытаются насильно посадить в самолет, вы отказываетесь. Что происходит после этого? После этого было подано прошение на начальника пограничной службы Монголии с просьбой
отсрочить эту депортацию. Оно было рассмотрено, и мне было дано 3 дня до четверга, чтобы я мог решить свои проблемы. Но в четверг в любом случае я должен был быть депортирован в Казахстан. И это решение власти, к сожалению, не изменили. Так что вот сейчас, если бы я не уехал из Монголии, я был бы уже в Казахстане. Но проблема в том, что если бы я оказался в Казахстане с просроченным паспортом, то я был бы, конечно, задержан и вполне вероятно выдан российским властям. Действительно, огромное количество людей выступило открыто в мою поддержку, как в самой Монголии, так и в Европе, в Америке и так далее. Я в любом случае был обречен быть депортирован в Казахстан в четверг, а в среду вот вдруг откуда ни возьмись появилась помощь. Помощь со стороны и монгольских друзей, и других организаций международных, в том числе ООН. А все эти 3 дня, ой, какие 3 дня, неделю я провел в этом зале ожидания международной зоны, международного аэропорта имени Чингисхана. Мне еще хочется немножко побыть с вами в ситуации, когда вы находитесь в аэропорту. Как я стала частью этой истории, расскажу. Мне позвонил Даржо Дугаров и сказал о том, что вы находитесь в аэропорту, и попросил передать Ринпоче, нашему дорогому Ринпоче, эту информацию. Следующее, что я вижу, что огромная акция разворачивается, огромное количество людей выходит с плакатами в вашу поддержку. Когда вы упоминаете, что волонтеры приходили к вам в аэропорт, ну, вы так очень обще говорите волонтеры, потому что мы видели там даже бывшего президента Монголии, навещающего вас в аэропорту. Я с ним так и не встретился. Он сделал вашу фотографию, когда вы уже уезжали, да, покидали аэропорт? Нет, я встречался с представителями Демпартии, к сожалению, с президентом так и не встретился. Хотя надеюсь, что в будущем это обязательно произойдет, и я лично ему выскажу свою благодарность. Я поняла. Но фоточки он ваши постил, фоточки ваши из Да. аэропорта он постил. Потом мы узнаем, что Ринпоче пошел куда? В посольство Америки просить давать какие-то гарантии, выступать гарантом. Как это было? Значит, обращение людей, которые меня поддерживали, было, конечно, во многие организации, и я даже не могу сказать, какая организация или какие должностные лица сыграли основную роль в моем спасении или эвакуации. Я вот, например, хотел бы отметить особую роль одной из специализированных организаций ООН, это Управление Верховного комиссара по делам беженцев. Обращения были во многие посольства, как США, так и Украины, восточноевропейских стран, западноевропейских стран. И, честно говоря, сейчас очень сложно сказать, где вот этот ключевой момент, когда было принято решение в отношении меня, ну, даже не решение, а когда начались какие-то практические действия. Но убежище вам дала Америка, правильно? Да. Так что я, честно говоря, сам об этом узнал буквально за час до начала посадки в самолет. Мне позвонили и спросили, не желаю ли я уехать, улететь из Монголии таким вот образом в Корею. Я, конечно, опешил, честно говоря, не был готов к такому исходу, положительному. Поэтому, в общем-то, немножко подумал и, конечно, согласился, потому что иначе исход был бы негативный для меня. За час до посадки мне сообщили, передали билеты,
и я благополучно улетел в Корею. Оттуда я уже улетел чуть позже в США, в Нью-Йорк. Мгм, мгм. Эта история очень показательна с точки зрения, какое количество, азиатов, скажем так, подключилось в разных странах в поддержку. И, ну, у меня такая даже гордость, мне кажется, за, небольшие, нации, за, национальные регионы, за небольшие нации, за представителей небольших наций, которые так дружно подключились, сплотились в своем порыве помочь, не остаться в стороне, а посодействовать. Да. Я считаю, что э, этот случай, происшествия стали очень значимым событием, подтверждением, что международная солидарность и народов, и стран, и демократических активистов это вполне реальный факт. Возвращаясь к теме Монголии. В гимне Монголии есть слова о том, что Монголия — родина всех монгольских народов, что мать, колыбель, вот как-то так, да, всех монгольских народов, приезжайте, мы вас примем. На практике Мгм. Монголия оказалась очень суровой матерью, которая не захотела открывать двери и впускать своих детей там с разных, из других Да. стран. Как, не знаю, ведутся ли сейчас какие-то переговоры, какие-то обсуждения, насколько Монголия, в принципе, готова принимать монголов из других стран? Ну, или это такая однозначная твердая позиция, что нет? Я думаю, что нынешняя политическая элита Монголии к этому не готова, и все предыдущие едва ли не 20 с лишним лет показали, что Монголия не готова предоставлять ни политическое убежище, ни гражданство монголам и России, и Китая. Ну и, в принципе, в некоторых других странах тоже проживают монголы. Но я думаю, что мой случай каким-то образом все-таки подвинет монгольское общество в целом, потому что я считаю, что в отличие от России, монгольское общество играет огромную активную роль в истории, в политике Монголии. Вот я, например, в случае с Монголией сразу заявил, что я готов отказаться от российского гражданства, чтобы Мгм. стать гражданином Монголии. Но, естественно, что это мое мнение, обращение было оставлено без внимания. Э, Я думаю, что все-таки в этом отношении законодательство Монголии должно быть либерализировано по образцу Израиля или Казахстана, которые принимают своих соплеменников, соотечественников, предоставляют различные программы помощи, поддержки. Ну, это, кстати, одна из моих главных претензий по отношению к российскому правительству, потому что, да, на самом деле есть огромное количество международных примеров, что страны принимают своих представителей, скажем так, своих наций на свою территорию, предоставляют им различную помощь. Ну и, соответственно, если там Россия очень долго утверждала, что в Украине этнические русские были притеснены каким-то образом, например, была огромная возможность, ну, позвать их назад в Россию, предоставить какую-то поддержку и решить проблему таким образом, если эта проблема была и на самом деле актуальна, а не развязывать войну. Но это такая моя личная позиция. Мгм. Тут есть международный опыт, как решаются подобные проблемы, если они возникают. Ну, то есть не начиная войн при этом сразу, да. Это так как мы с вами граждане России. Какие у вас планы? Как вы, ну, вот так вот неожиданно, то есть вы вообще не планировали приезжать в Америку, и сейчас вы здесь. Какие планы? Очень благодарен э, американскому народу, американскому правительству, которое согласилось меня принять. Я так понял, э, по обращению все-таки, в том числе Организации Объединенных Наций. Ну и, соответственно, тех людей, которым я хотел бы все-таки в конце интервью выразить свою благодарность. Значит, планы такие, ну, выучить английский нормально и просто начать работать, чтобы зарабатывать на хлеб, найти работу. Ну и как-то оформиться. Но
Я хочу сразу сказать, заявить прежде всего для своих друзей, соратников, своих родных, близких, что я обязательно вернусь в Калмыкию. Я хочу жить в Калмыкии. Вы же закончили МГУ, правильно, насколько я помню? Да, По какой специальности? историк, преподаватель. Мгм. А насколько вы, ну, планируете продолжать там политическую деятельность или все-таки работать по образованию, потому что, ну, диплом МГУ принимается, его Мгм. можно легализовать и использовать. Историей я буду продолжать заниматься, но политику я не брошу, потому что все-таки на первом месте это достижение свободы, самоопределения айрат-калмыцкого народа и э, создание нормальных человеческих условий для жизни всего населения Республики Калмыкия, вне зависимости от национальности. Хорошее замечание. Да, вернемся к этому тоже, немножко обсудим. Мгм. Вопрос, который, который у меня возникает. Вы практически год пробыли в Казахстане. Почему вы не поменяли паспорт в Казахстане? Я давно хотел отказаться от гражданства России, потому что я считаю, что оставаться мне, как человеку, который ведет принципиальную борьбу против российских властей за права человека, за демократическое общество, за свободу во всех проявлениях, ну, не совсем корректно. Поэтому я давно хотел отказаться от российского гражданства. И вот в Казахстане я перестал, в принципе, считать себя российским гражданином. В общем, я ждал возможности, когда я официально откажусь от российского гражданства. Поэтому я еще нахожусь в таком взвешенном положении, ситуации. Но я бы не хотел быть гражданином страны-агрессора и страны, которая репрессирует все практически население России, в том числе даже сторонников московской власти, ну и предпринимает вот эти ограничительные, дискриминационные меры, политику в отношении нерусских народов, коренных народов Российской Федерации. Я поняла, то есть по идеологическим причинам. Идеологическим, политическим и, вы знаете, даже морально-нравственным Мгм. причинам. Мгм. Хорошо, тогда говоря об этом, сейчас претензия не к вам, а вопрос к вашим коллегам по Конгрессу калмыцко-айратского народа, потому что Мгм. я слышу иногда, на мой взгляд, слишком радикальные националистические лозунги по отношению к этническим русским. Я лично не могу это принять. И вашу позицию здесь хочу услышать. И второе, вам не кажется, что, ну, выдвигая такие очень агрессивные лозунги по отношению к русским, вы теряете часть населения, которое, ну, скажем так, более либерально, лояльно, более расположено именно к дружбе народов там, на равных началах, а не на ненависти какой-то одной нации? Мгм. Живя в Казахстане, я очень внимательно изучал опыт Казахстана, в том числе в сфере языковой политики. Так вот, сейчас, после 30 лет независимости э, и очень интенсивного развития казахского языка, до сих пор есть казахи, которые очень плохо говорят по-казахски. Но язык они восстановили. Это э, большая заслуга, конечно, казахского народа, но надо сказать, что они в меньшей степени потеряли свой казахский язык, чем калмыки к концу существования Советского Союза. У нас потери языка были значительно больше. Поэтому я понимаю, что восстановление языка айрат-калмыцкого очень важно для всех представителей нашего народа, но оно не должно дискриминировать, не должно создавать, вернее, дискриминационные условия в отношении других народов, в том числе русского народа. Русский язык – это объективно язык межнационального общения, причем не только допустим, в Казахстане, Кыргызстане, но и на территории России будет оставаться таковым еще очень много лет. Поэтому я считаю, что никто не должен запрещать вернее, русский язык.
Просто нужно создавать все условия для э, возрождения, для развития айрат-калмыцкого языка на территории Калмыкии, точно так же, как, скажем, башкирского на территории Башкортостана, карачаевского на территории Карачаево-Черкесии и так далее. То есть всякие запреты, ограничения просто невозможны. Это любые действия, которые будут ложиться в рамки вот этой политики дискриминации и запретов, они сразу выбивают данную территорию, данную республику или государство и даже целый народ из семьи демократических государств и народов. Это сразу можно повесить ярлык народ, который болен фашизмом. Вот я считаю, что против этого надо бороться. У нас в Калмыкии есть масса ультранационалистов, но эти ультранационалисты не понимают, что на первом месте интересы создания национальной государственности, самоопределения народов, а не вот это доминирование одного ну, этнического большинства на данной территории над этническими меньшинствами. Это вот реально явление, которое содержит в себе признаки фашизма, нацизма. Поняла, хорошо. Ближе к завершению даю вам возможность, вы хотели Да. свою какую-то заготовленную, да, я так поняла, благодарственную сказать. Да, я хотел бы выразить свою благодарность большому количеству людей и организаций, и хотел бы их назвать. Это прежде всего Демократическая партия Монголии, которая почти в полном составе, включая официальных представителей, в том числе заместителя председателя Хурала, то есть Великого народного хурала Монголии. Затем очень большое практическое участие в моей судьбе принял заместитель председателя партии, советник фракции Демократической партии в Великом народном хурале Давагин Ганбаяр. Большое спасибо президенту Монголии, который был президентом в 2009-2017 годах, Цахагиину Элбекдорджу. Он, я считаю, один из создателей современной монгольской государственности, потому что с 1990 года он создавал современное демократическое государство, ну, наряду, естественно, с другими политиками. Глубочайшее почтение и благодарность я хотел бы выразить Тела Тулку Ринпоче, который, несмотря на такие недружественные действия со стороны российской власти, вынужден был покинуть Россию. Тем не менее, для значительной части, для большинства населения Калмыкии, айрат-калмыцкого населения, он и остается духовным лидером нашего народа. Поэтому я очень благодарен, очень рад за то, что он делает для возрождения, для сохранения, развития нашего народа. Я здесь вставочку сделаю. Он пошел в американское правительство в Монголии, и там выступал гарантом и тоже просил, чтобы вам предоставили политическое убежище, правильно? Да, в посольство он пошел. Но я хочу сказать, что в американское посольство и к американцам обращались на самом деле и другие люди, в том числе вот как раз президент Элбекдордж, управление Верховного комиссара ООН по делам беженцев тоже проделало огромную работу, тоже обращалась. Большую благодарность своим коллегам и соратникам из Лиги свободных наций, которые провели большую работу и акцию поддержки, причем международную акцию поддержки меня.
Я хотел бы выразить благодарность в адрес бурят-монгольского демократического движения РХТН и персонально ее председателю, его председателю Доржо Дугарову, моему другу, который тоже очень много сделал для моего спасения. Доржо очень активную деятельность развел. Да, меня очень поддержала лично и помогала во всем замечательная женщина Бухан Булган. Это монголка, которая говорит на многих языках. Очень умная женщина, которая задумывается о будущем Монголии. Мне было очень приятно с ней разговаривать на различные темы. Я считаю, что ее политический потенциал не реализован. Она оказала колоссальную поддержку. Вот ей большое спасибо. Затем здесь, в Соединенных Штатах, меня встретили представители организации Free Russia. Встретили, устроили меня, помогли, в общем, в первые часы, первые дни здесь устроиться. Что-то объяснили. Короче говоря, большое спасибо этой организации и ее руководителю Наталье Арно. И Андрею Ринчину, который меня встречал, тоже многое мне рассказал, объяснил. В общем, большая моя благодарность тем, наверное, даже не сотням, а десяткам тысяч людей и жителям Монголии, и монголам со всего мира, которые меня поддерживали. Я могу сказать, что мне на Facebook и другие мессенджеры ежедневно приходило от нескольких сот до нескольких тысяч постов поддержки. Большое количество людей предложило стать друзьями. Я, честно говоря, просто поражен таким вниманием и даже, я бы сказал, проявлением заботы. Так что я буду всю свою оставшуюся жизнь находиться в состоянии неоплаченного долга по отношению ко многим людям мира, причем разных национальностей. Меня поддержали не только монголы, меня поддержали казахи, русские, украинцы. Так что я даже не могу сказать, что вот такой-то народ лучше, такой-то хуже. Просто для меня это поразительный пример международной солидарности. И мне даже как-то лестно, что я стал причиной проявления вот этих общечеловеческих чувств, качеств. Я вас понимаю. Да. По своему опыту, вот когда я получаю поддержку здесь на канале от зрителей, меня это поддерживает, и мне хочется продолжать что-то делать, продолжать работать, продолжать больше делиться, больше вкладывать. Я так понимаю, у вас, наверное, это вообще очень зашкаливает, и сейчас у вас будет такое желание быть полезным Да. максимально. И Правильно? меня эти люди не только поддерживали, они меня мотивировали, они мне давали наказы, продолжай бороться за демократию, за интересы своего народа. То есть я никак не могу изменить этим наказом. Я буду продолжать свою борьбу за самоопределение Айрата Калмыцкого и других народов России, за демократию, за установление свободного общества на территории нынешней России. Батыр, я вас в свою очередь благодарю, потому что вы там второй день в Америке, только после такого большого, такой длительной поездки, большого приключения согласились встретиться и поговорить со мной, ответить на вопросы. Спасибо вам большое за это. Вам спасибо за ваши вопросы, за ваш интерес. Удачи, будем оставаться на связи.